Несмотря на свою парадоксальность и частые разногласия со здравым смыслом, квантовая механика считается вполне успешной теорией, описывающей материальный мир на микроскопическом уровне. И хотя законы квантовой механики странные и нелогичные, они многократно подтверждены в строгих экспериментальных испытаниях и прекрасно функционируют в мире частиц. И даже тот факт, что эти законы не действуют в макромире, совершенно не мешает нам пользоваться сложными техническими устройствами, работа которых основана на квантовых эффектах. Тем не менее, полного согласия в понимании глубинного смысла науки о квантах среди физиков до сих пор нет. На протяжении почти 100 лет научных споров, как математическая теория квантовой механики соответствует природе реальности, не было достигнуто единого мнения. Об этом свидетельствует не только расхождение в интерпретациях уравнений, использующихся для описания квантового мира. В сущности, каждая интерпретация предлагает поверить неподтвержденным предположениям, касающимся природы реальности. Поэтому многие физики просто следуют математическому описанию и избегают утверждений, нуждающихся в интерпретации, больше склоняясь к так называемой «никакой интерпретации квантовой механики», емко выраженной в афоризме Дэвида Мермина «заткнись и считай». Строго говоря, все существующие интерпретации квантовой механики, согласно выражению Дэвида Чалмерса, философа и автора нескольких выдающихся работ в области исследования сознания, в определенной степени безумны. Но если классическая копенгагенская интерпретация хотя бы позволяет физике смириться с парадоксальными результатами наблюдений, как, например, в случае с демонстрацией корпускулярно-волнового дуализма в двухщелевом опыте, то многомировая интерпретация Хью Эверетта, предполагающая существование параллельных вселенных, кажется и вовсе фантастичной. Зато многомировая интерпретация предлагает описание природы реальности без механизма коллапса волновой функции, когда квантовый объект переходит из множества возможных состояний в одно реальное. Обратимся к известному двухщелевому эксперименту, демонстрирующему, что частицы света, фотоны, могут обладать свойствами как волны, так и частицы. К слову, такими же свойствами обладают электроны, атомы и даже молекулы. Сложно представить, но в зависимости от условий эксперимента, одиночная частица может вести себя как волна, проходя одновременно через две щели. С точки зрения многомировой интерпретации Эверетта, при проведении этого эксперимента картина будет выглядеть так. В одной из реальностей наблюдатель зафиксирует фотон как электромагнитную волну, в другой – как классическую частицу. Таким образом, Вселенная разветвляется для каждого результата, который присваивается следующей Вселенной. Другими словами, при подлете фотона к заслонке с щелями Вселенная раздваивается на две альтернативные реальности. В результате на экране детектора в одной из них будет интерференционная картина, во второй наблюдатель зарегистрирует фотон, который прошел только через одну щель, обладая свойствами классической частицы. На самом деле существует большое количество интерпретаций квантовой механики, описывающих механизм того, как происходит коллапс волновой функции в момент наблюдения. Коллапс, называемый также редукцией фон Неймана, это разрушение суперпозиции системы, мгновенное изменение квантового состояния объекта, происходящее при измерении. По сути, это момент, когда квантовая система схлопывается и принимает определенное значение. Так как состояние квантовых систем описывается уравнением Шрёдингера, указывающим лишь вероятность нахождения частицы в определенной точке, то под волновой функцией физики подразумевают математическую абстракцию. Волновая функция является вектором состояния квантовой системы, имеющей размеры в пространстве и формально имеет волновые свойства. Движение любой квантовой частицы определено вероятностными законами, и до акта наблюдения она находится в суперпозиции собственных состояний, фактически присутствуя во многих местах одновременно. Она принимает определенное значение только в момент разрушения суперпозиции при взаимодействии с внешним миром, то есть наблюдением. Проблема интерпретации квантовой механики вызывает у ученых много сложных вопросов. В частности, есть две взаимосвязанные проблемы – феномен коллапса квантового состояния и роль в этом процессе сознательного наблюдателя. Поэтому физики Лейденского и Женевского университетов решили устроить что-то вроде охоты на коллапс и смоделировали эксперимент, чтобы поймать этот таинственный момент выбора с поличным. Они обратились к известному эксперименту Эрвина Шрёдингера с котом.
Поскольку на заре квантовой науки Шрёдингера совершенно не устраивали такие понятия, как коллапс волновой функции и суперпозиция, то в 1953 году он выразил свое недовольство в мысленном эксперименте с несчастным котом, чтобы подчеркнуть абсурдность предсказаний теории. Итак, условный кот балансирует в закрытой коробке между жизнью и смертью в состоянии суперпозиции, которая характеризует кота как живого, так и мертвого одновременно. До того момента, пока мы не взглянем на животное, выбрав один из двух вариантов, реальность будет как бы размазана в пространстве и времени в соответствии с волновой функцией. По аналогии с этим экспериментом, команда физиков с помощью интерферометра и фотонов собираются проследить цепочку событий и поймать тот самый момент квантового коллапса, переход объекта из суперпозиции возможных состояний в одно реальное состояние во время акта наблюдения. Дело в том, что даже в общепринятой копенгагенской интерпретации не объясняется, что представляет собой акт наблюдения. Фактически любой измерительный прибор состоит из частиц, подчиняющихся законам квантовой механики. Но тогда что отличает процесс измерения? Размер измерительного прибора, его масса или что-то еще? Более того, будет ли при измерении экспериментатор влиять своим осознанным вмешательством на коллапс волновой функции и принятию квантовой системой определенного состояния? Или же акт наблюдения сводится к воздействию на систему измерительной установкой? В том числе физиков интересует и многомировая интерпретация, в которой Вселенная разделяется на несколько вариантов. На все эти вопросы ученые надеются получить ответы во время нового исследования. Основная идея эксперимента состоит в том, чтобы добиться интерференции фотонов и проследить их маршруты при помощи усилителя сверхпроводящих джозефсоновских переходов. Ученые будут медленно наращивать усиление магнитного поля в сверхпроводящем квантовом интерферометре и фиксировать изменения. В теории коллапс волновой функции должен вызвать измеримое уменьшение интерференции. Для обнаружения квантовых эффектов будут созданы экстремальные условия. Опыт будет проводиться при температуре абсолютного нуля. В 2020 году ученые уже получили грант в размере 1,3 миллионов евро от Национального исследовательского совета Нидерландов. Подготовка к технически сложному эксперименту охватывает 5 лет, так что ждать результатов осталось не так долго. Если вам понравилось это видео, пожалуйста, поставьте лайк и подписывайтесь на канал. Впереди еще много интересного. Напоминаем вам, что вы можете поддержать наш проект, нажав кнопку «Спонсировать» под любым из видео нашего канала. Приглашаем вас в нашу группу ВКонтакте и в Инстаграм.